общем, вот так у нас получается. Теперь берем просто картонку, вот такую вот, и вырезаем с нее вот так вот, только немножко надо поровнее. Вот. И заднюю стеночку тоже приклеим. Это у нас будет получаться... Так, вырезаем из картона, ну, вот такие вот брусочки, назовем их так. И придаем текстуру камину, как будто это кирпичик. В хаотичном порядке обклеиваем, как вам нравится. Можно полностью его обклеить, но мне так нравится больше. И обклеиваем абсолютно весь камин. Так, у меня дома оказалась краска Deluxe Ultra White. В общем, на водной основе. И теперь прокрашиваем полностью камин весь. Вот так вот. Она очень хорошо отмывается. Если попадет, например, на пол, не страшно, главное снять. И теперь поплотнее. Но я так думаю, нужно будет красить в 2 слоя, потому что в этом картоночке не очень хорошо. И точно так же красим поверхность пеноплекса полностью. В общем, вот так. Так, ну, в общем-то, вот, красавчик готов. Теперь это должно подсохнуть и в идеале промазать еще одним слоем краски. Краска смывается хорошо, поэтому получится отлично. Вот. Тут просто картоночка. Камин вы можете украсить, как вам нравится. Так, когда камин высыхает, на него можно поставить украшение. Это украшение на скорую руку я поставила. Каждый может проявить свою фантазию как ему угодно. У меня в планах сюда положить поленья, гирлянду, которая работает на батареечках, вот такую. И будет, ну, как бы визуализация горящего камина. Вот такую красоту разную. Все, что вам понравится, вы все можете положить. Смотрите, какая красота. Все, что вам понравится, вы можете сделать, вот что-то подрисовать, например, можно покрасить камин вторым слоем, чтобы он был более белый. В общем, включайте свою фантазию, занимайтесь, это очень интересно. Еще хочу сюда, я просто уже не успеваю, но хочу сюда положить еще гирлянду, и будет очень-очень-очень красиво. Вот такая красота получается.